Итак, энциклопедия по ремонту ПК и часть 6 сборка компьютера. Сейчас мы поговорим о материнской плате и установке в нее процессора. Собираем мы такой среднестатистический компьютер на базе процессора AMD и материнской платы Gigabyte. У нас есть такая материнская плата. Открываем коробочку. Здесь у нас идет заглушечка на заднюю стенку, компакт-диск с драйверами и инструкцией. Это мы все откладываем. Набор SATA шкафов и, собственно, сама материнская плата. Достаем ее из антистатического пакетика. Собственно, сокет у нас FM1. Вот такой боксовый процессор. То есть он у нас идет сразу с охлаждением. Он упакован в небольшую такую ламельку и само охлаждение. Тут у нас прилагается наклеечка, которую мы сможем налепить на корпус. Открываем ламелечку и видим наш процессор. Сразу смотрим на то, чтобы не были погнуты ножки, несмотря на упаковку. Может быть, кто-то вскрывал. Убеждаемся, что все в порядке. И видим треугольный ключик на процессоре. Точно такой же треугольничек-ключик у нас есть на сокете. Открываем защелку сокета и ключиком к ключику, аккуратно, без нажима, он должен сам сесть. Устанавливаем процессор. Прижимаем слегка одним пальцем и закрываем сокет. Ну, собственно, сам процессор у нас установлен.